13 лютого відбувся четвертий шаховий турнір на суперкубок чемпіонки світу Анни Ушеніної. Турнір пройшов завдяки громадській спілці Соціальний рух поваги під патронатом народного депутата України Віктора Миколаєвича Остапчука. У турнірі брали участь діти шкільного віку з різних районів Харківської області. Після турніру головний тренер жіночої збірної України росмейстер Михайло Леонідович Бродський провів майстер-клас. Да, была разыграна сицилианская защита. Довольно-таки острый вариант. Дворазовий чемпіон шахів, гросмейстер Антон Сергійович Коробов, тренер шахів, національний арбітер, гросмейстер Геннадій Леонідович Круговий та Михайло Леонідович Бродький провели сеанс одночасної гри. Головний суддя на турнірі, суддя першої категорії Віктор Іванович Ревенко, оголосив результати турніру серед дітей двох вікових категорій до 12 років і до 17 років. Итак, в турнире до 12 лет участвовало 10 участников. Первое место – Травинский, Изюмский район, 5 из 6. Второе – Капитоненко, Шевченковский район, 4,5 из 6. Третье – Пивоваров, город Кубенск, 4 очка. Четвертое – Кашуба, город Изюм, 4 очка. Пятое – Олиференко, Твуричанский район, 3,5. Шестое – Никишин, Кубинский район, 3 очка. Седьмое Рубан, Красноградский район, 2,5 очка. Восьмое. Салюткова, Боревской район, 2 очка. Деменюк, Лазарской район, 1,5 очка. И последнее место Середин, Змеевской район. Это до 12 лет. До 17 лет. Первое место. Луценко Илья, Красноградский район, 5 очков. Второе место. Артикул воды. Шевченки район. 4,5. Третье место. Паштепа Николай, Купинский район, 4 очка. Четверка Кушняк Давид, Буричанский район, 4 очка. Пятое место Анисимова Дарина, город Купинск, 3,5. Шестое Павленко Виталий, Боровской район, 3 очка. Седьмое Чувак Богдан, город Изюм, 3 очка. Восьмое Сины Александр, Изюмский район, 2 очка. Девятое Беляева Дарья, Зминской район, очко. И десятое Камила Ганна, Азерской район, Уважаемые учасники, разрешите від вас всіх і от себя лично выразить большую благодарность організаторам турніру. Турнір по счету четвертий, і з кожним родом все лучше і лучше організатори накаплювали опыт, проводять этот турнір. Хотілося б поблагодарити їх і пожелати в данішніх таких же успіхів проведення. Благодарю вас за внимание. Нагороджував призерів турніру депутат Харківської обласної ради Чигрінов В'ячеслав Васильович. Дорогие ребята, уважаемые почетные гости, сегодня мы уже в четвертый раз проводим шахматный турнир на кубок Анны Ушенины, которая стала первой в истории украинкой, завоевавшей звание чемпионки мира по шахматам. Как вы, наверное, помните, впервые в истории женских шахмат украинская спортсменка стала чемпионкой мира в декабре 2012 года. Тогда в победе Анны радовалась вся страна. Конечно, сразу же появилась идея пригласить на наш турнир по шахматам новую чемпионку мира. Анна согласилась и буквально через два месяца после победы в чемпионате мира приехала к нам в Купенск вместе со своим тренером Геннадием Леонидовичем Кругловым и гроссмейстером. В рамках турнира гости дали сеанс одновременной игры, а Анна провела тогда мастер-класс. Мы видели, как радовались юные шахматисты, общаясь и фотографируясь с чемпионкой. И понимали, что для детворы это огромный пример, огромный стимул. Поэтому решили первенство округом по шахматам сделать традиционным и заручились согласием Анны дать имя этому турниру, дать имя ее этому турниру. Так появился кубок Анны Ушениной, который стал одной из самых значимых и желанных наград для юных шахматистов всего нашего региона. Кроме того, в последнее время мы изменили формат проведения турнира, пригласив на его торжественную часть много школьников, а также известных юных артистов. Наверняка в этом зале есть ребята, которые пока не умеют играть в шахматы. И если хоть один из них после сегодняшнего праздника заинтересуется этой игрой, Значит, мы делаем все правильно. С начала февраля и до апреля, как уже говорилось, Анна будет в Китае. Ее пригласили играть на турнир и обучать местных шахматистов. В Китае существует мощная государственная поддержка шахмат, чего, к сожалению, увы, пока у нас нет в Украине. Китайцы не зря культивируют шахмат. Это самая древняя в мире игра. Учит самостоятельно мыслить и творить не только. За шахматной доской, но и в жизни, учит смотреть на несколько ходов вперед и ответственно принимать решения. В этой игре нет равных по тренировке памяти и логике мышления, по воспитанию выдержки и силы воли. Существует мнение, что на важные должности в стране надо назначать только тех людей, которые умеют играть в шахматы. Тогда, наверное, и у нас в стране ситуация будет другой. Ведь у нас кончий талантливый народ. К примеру, несмотря на отсутствие системной государственной поддержки, у нас сильнейшая в мире шахматная школа, и мужская, и женская. Сегодня на нашем турнире присутствуют ее представители, широко известные в мире шахмат. Заслуженный тренер Украины, национальный арбитр Геннадий Леонидович Круговой, Гроссмейстер, тренер женской сборной Украины по шахматам Михаил Леонидович Бродский. Грайсмейстер, двукратный чемпион Украины по шахматам, чемпион Украины, публиц, серебряный призер Всемирных интеллектуальных игр в Пекине Антон Сергеевич Коробов. Впрочем, Геннадия Леонидовича и Антона мы хорошо знаем, так как они приезжают к нам на турнир не в первый раз. Хочу от всей души поблагодарить наших уважаемых гостей за то, что смогли приехать и дать бесценные уроки мастерства нашим детям. Дорогие друзья, мы считаем, то за все без исключения участники сегодняшнего турнира однозначно победили. Пусть кто-то занял первое место, кто-то третье или шестое. Но мы знаем, в шахматах выигрывает каждый. Если получаешь удовольствие от игры, а это самое главное то поражение не страшно. Поэтому, потому что рано или поздно победа все равно придет. Пример Анны Ушениной и других известных украинских шахматистов показывает, что если очень много работать, Изо всех сил стремиться к осуществлению своей мечты, то невозможное станет возможным. А самые звездные вершины станут достижимыми. Мы уверены, главные победы у наших шахматистов еще впереди. А сейчас давайте перейдем к тоже не менее приятному награждению. Судейська колегія в складі, головний суддя турніру, суддя першої категорії, член обласної федерації шахів Віктор Іванович Ревенко, секретар інструктор міського центру фізичного здоров'я Спартак Ліана Сировацька. Помічник судді, головний спеціаліст відділку фізкультури і спорту Юрій Олександрович Фетілов. Підвела підсумки, і ми оголошуємо сьогоднішніх переможців у двох вікових категоріях. Нагороджуються переможці молодшій віковій категорії. Третє місце. Диплом третього ступеня. Зіманий годинник та квіти. Починаючи пізнавати світ шахів, а шахістам зі стажем успішно вдосконалювати свої вміння. Усі переможці турніру отримали цю книгу з пам'ятними автомобами В'ячеслава Павловича та Анни Ушеніної. На жаль, Анна Ушеніна не змогла з'явитися на турнірі, оскільки знаходилась у відрядженні у Китаї. Проте надіслала відео з привітанням учасникам змагань. У концерті брали участь гімнастична група Грація та учасниця шоу Україна має талант, діти Вікторія Горбунова. Показала захоплююче пісочне шоу. Перший святковий концерт переможе шоу Голос Діти, вихованець Тіни Кароль, Роман Сасанчин з сольною програмою. Останню пісню він виконав разом з куп'янським вокальним ансамблем Конопушки.